Привет! Сегодня на ваших глазах мы будем готовить маффины! А поможет нам технологическая... Ехали! Я буду смешивать 8 ложек муки. Мы уже отсчитали. Дальше что ты смешиваешь? Ложечку и все перемешиваешь. Как ты будешь, ты куда? Отдельно скажи. Еще что ты будешь спрашивать? Бери миксер, взбивай творится. Взбивай, смелее, Сём. У нас там сколько ложек? 10. Всё, быстренько взбивай. Молодец. Что еще Стёпа должен добавить? Алина, что? По технологической карте Стёпа что еще должен добавить? 2 ложки масла ищи. Ищи, где 2 ложки масла, ты забыл? Вот, добавляй. Получится вкусно, конечно. Тесто готово! Теперь можно выложить смазанные формочки. Давай.